Алло, Валентина Петровна? Она. Ой, здравствуй, теперь тебя стало хорошо слышно. До этого что-то было плохо. Алло, Да. Валь, вот я тебе только что звонил еще, вот рассказывал, что я новый человек из 218, помнишь? Помню. Ну это ты трубку брала, просто голос какой-то другой немножко. Ну вот, я тебе вот рассказываю еще, что вот у меня бабушка считает, что ты работаешь на Кривое Зеркало. Знаешь, вот там цветочек, новая русская бабка есть. Ну, думает, что голос Знаю, похож. знаю. Нигде я не работаю. Вот, а вторая вот Матрена, это Зинаида Николаевна. Знаешь такую? Знаю. Знаешь, откуда ты ее знаешь? Ну, вы Спитываю. про этих артистов говорите. В телевизоре вижу. Зинаиду Николаевну по телевизору показывают, да? Какую Зинаиду Николаевну? Давыдову, спидовую Не бабку. знаю такой. Я думал, Ну, вы про артистов говорите. ну я, в общем-то, по большому счету говорю про артистов, панк-эстрады, так скажем. Ну, и я к ним никакого отношения. Чего мне артистов? Ну, Валентина Петровна, ты как раз-таки к этим артистам имеешь непосредственное отношение. Такое. Ну вот ты же с нами общаешься с 218-й. Ну? А мы продюсеры известные. Какие вы продюсеры? У вас 3 класса там всех. Продюсеры. Ты думаешь, что мы 3 класса окончили, образование у нас Да, да, такое? да. Знаю, что вы там все монограмотные в 218. Веслоухие малограмотные твари. Так, да? Да Я нет. слово твари не сказала. Ну, в каком-то разговоре ты сказала, что мы твари малограмотные. Не будете доставать старуху. Да нет, нет, мы не хотим тебя доставать, просто нам с тобой приятно очень общаться. Я вот А тебе только... мне неприятно. Я не скажу, не хочу ни с кем общаться. Ну, бабушка, вы же все равно общаетесь, подходите к телефону. Вам же это как-то, значит, хочется общения. Какое вам дело, чего мне хочется, чего не хочется. Вы живете своей жизнью, а я своей. Ну, мы же с вами много уже лет общаемся. Давно уже достаточно, вы подходите к телефону. А мне ваше общение не нужно. Ну, почему ты такая категоричная? Ты очень интересный человек, хотя это довольно банально звучит. Многие до меня пранкеры говорили это. Но ты действительно талантливая, бабушка. Что я выступаю, танцую или пою? Да, танцуешь, как Борис Моисеев. Угу. Как ты, кстати, к нему относишься? К Боре-то? Мое дело, как я к кому отношусь. М. Но к его ориентации тоже, наверное, не очень хорошо. Знаешь, он гей. Гей, да? Ой, Валюшка, слушай, я вот тут не мог никак подписку оформить вот на программу Skype. Знаешь, такая? Нет, не знаю. В народе называется скальп. Скальп. Вот индейцы снимали скайп со своих жертв. Вот. И от этого слова произошло слово скайп. Знаешь такую вещь? Ничего не знаю, знать не хочу. Валька, Валька, слушай. Ты так храпела ночью громко, что у нас 218-я, и вот штукатурка вся осыпалась с потолка. Угу. Может, нам какое-то средство тебе предложить? Вот Малахов Плюс, знаешь, передача? Ну и что? Там вот такое вот лекарство предлагают, народное. Надо, значит, каждый лунный цикл выходить во двор и прикладывать к правому уху сушеное собачье говно. Говорят, помогает очень. Вот и прикладывай, раз помогает. Да нет, Валь, ты запиши все-таки вот на бумажку, там это хорошее очень средство. Ты Все меня не пенсионеры... учи, ты меня не учи. Я 2 института окончила, а ты меня учить А я 3 собрался. института окончил, Да Валентина ничего Петровна. ты не окончил. Вот сейчас 4-й оканчиваю, физико-технический. Угу. Что ж ты учился, чтобы бандитом стать? Я не бандит, я порядочный гражданин Российской Федерации. Угу. Вот. Кто ж ты есть-то? Я Каспер, мой ник такой. Кто? Маленькое привидение. Каспер. Угу. Вот. Долго думал, какой ник выбрать вообще. Старух дрочишь по телефону. Да, сижу тут анонизмом занимаюсь. Вот. У тебя голос очень сексапильный просто.
старух дрочишь по телефону. Ага. А ты знаешь, как сложно тебе дозвониться? Мне вот Картавый только сказал, что вот можно утром или вечером до тебя дозвониться. А утром я Мгм. в универе сижу, а вечером вот более-менее свободен. Так что большое счастье, что вот ты взяла Вот трубку. сейчас приехала ко мне милиция и протоколы составила. А, Так так, что, так это милиционер взял трубку, да? Я когда звонил. да, милиционер. А может, они нас записывают как-то, да? Наши Все разговоры. писали, что нужно, все писали. А и меня схватят потом.